Зритель мой, здравствуй! Сегодня о самом главном и интересном. О человеческой жизни мы поговорим с человеком, который живет на земле, с крестьянином и селекционером Владимиром Курбатовым. Здравствуйте, Владимир Геннадьевич. Здравствуйте. А вы правда крестьянин? Вы считаете себя крестьянином? Конечно. Ну, вы с высшим образованием, вас можно назвать ученым даже. А разве крестьянин – это только в понимании необразованный человек? Только образованный человек, образованный крестьянин может хорошо и эффективно хозяйствовать на своей земле. Угу. И для этого нужно образование, и понимание жизни, и науки сельскохозяйственной. Естественно. А вы как родились... и в любом деле. А где вы родились? Вы сельский человек или городской? Я, скажем, родился в городе Поронайск, Сахалинской области. Ну, городок так себе, небольшой. Я там был. Но он на море, он портовый. И ничего общего с сельским хозяйством там нет, согласен. Красная рыба. Но с 7 лет, даже, скажем, с 6 лет, я уже жил в рабочем поселке Синегорск. Градообразующее предприятие шахта Южно-Сахалинская, тоже на Сахалине. Но почему-то с малых лет, я сколько себя помню, меня интересовали растения, меня интересовало сельское хозяйство. А кто были ваши родители? Мама железнодорожница, папа плотник, столяр, краснодеревщик. А что значит мальчика интересовали растения, там интересовала какая-то жизнь другая? Как это выглядело? Вы что-то там выращивали, наблюдали, смотрели, не знаю, лук на окошке или парники какие-то свои были? С детских лет интересовался растениями, как они растут. Ну, в принципе, я и говорил, я буду как дедушка Мичурин. Курбатов Владимир Геннадьевич родился в 1960 году в городе Поронайске Сахалинской области. После окончания средней школы прошел службу в рядах Советской армии. В 1980 году поступил в Приморский сельскохозяйственный институт на агрономический факультет. Уже во время учебы начал заниматься научно-исследовательской работой. С 1988 года работал младшим научным сотрудником лаборатории биотехнологии Приморского НИИ сельского хозяйства, где продолжил исследования по выбранному направлению. Результатом явилось изобретение способа селекции, патент на которое был получен в 1991 году. В 1992 году стал научным руководителем лаборатории биотехнологии Приморской государственной сельскохозяйственной академии. В 2005 году в селе Глуховка Уссурийского района вместе с женой Людмилой основал научно-исследовательскую лабораторию «Владмила», которая занимается селекцией кроликов, индеек и гусей. В настоящее время один из самых известных фермеров Приморского края, обладатель гран-при ряда краевых конкурсов за выведенные породы кроликов и птицы. В 2019 году стал победителем конкурса «Лучший предприниматель Приморья». В каком году вы заканчиваете школу? В 1978-м я закончил школу. И на агрофак сразу? Нет, сначала армия. Где служили? Станция Среднебелая Амурской области. 2 года отдали родине, как тогда говорили. Потом куда? Поступил на подготовительное отделение Приморского сельхозинститута. Это в Уссурийске? Совершенно верно. По его окончании был принят на первый курс и с того времени являлся студентом Приморского сельскохозяйственного института. Вы ученый-агроном по диплому? Да. В советское время говорили, агроном – это хозяин земли. Это было правда или в этом было больше пафоса? Я бы не сказал, что это пафос. Я вам скажу одно. Агрономический факультет – это основы всего сельскохозяйственного института. И тот, кто учился именно на агрономическом факультете, он проходил больше всех дисциплин. У нас были самые высококлассные преподаватели, даже экономику, вроде бы экономфак. Зоотехники не возразят, будут смотреть программу? Вы знаете, у нас очень хорошо вели курс животноводства с основами ветеринарии. Я же сейчас занимаюсь именно животными, как это ни странно. То есть научили этому? Совершенно научили верно. этому. Мы получаем очень широкое образование именно на агрономическом факультете. Владимир Геннадьевич, а чем земля пахнет? Вот свежеспаханная земля. Жизнью. Жизнью? Удивительно.
Ну хорошо, вы жили, работали, занимались делом любимым. И почему крестьянство, почему свое хозяйство? Это совсем уже другая история. Село Глуховка возникло. Жизнь вносит свои коррективы. После института работал в научно-исследовательском учреждении. Занимался серьезно наукой еще со студенческой скамьи. Потом продолжал эту научную деятельность в рамках института научно-исследовательского. Все это завершилось разработкой технологии селекции, на которую была подана заявка, она была признана изобретением, и мы получили патент на способ селекции. Вот. Но это пришли 90-е годы, когда сельское хозяйство, извините, просто-напросто было Страна уничтожено. закачалась, что уж говорить о сельском страна хозяйстве. была уничтожена, что уж говорить про сельское хозяйство. В 94-м году надо было семью кормить, пошел служить в органы. Вы были милиционером, Да. участковым? Участковым, потом начальником штаба. В каком, 2004 в каком звании? Майор милиции в отставке. Товарищ майор, ну и служили бы майором, прекрасная пенсия, как бы так и ушли. Зачем вам опять все это надо? Возвращаться? Жизнь вносит свои коррективы. Ну, жили, служили в милиции, была одна жизнь, один ритм, там какие-то свои дела. И вдруг все это заканчивается, и начинается совсем новое дело. Ну почему новое? Не совсем новое. Продолжение своей жизни, к которой, наверное, все время стремился. Насколько я знаю, что мне сказал вездесущий интернет, вы начинали с кроликов. И кролики ваши были очень большие, какие-то там совершенно особая порода. Вообще, питомник наш начал свое функционирование в 2005 году, и в его основе лежало это производство новогодних елей. То есть выращивать елочки именно для Нового года. Но елочки растут долго, очень долго. А кушать хочется сегодня. Завели кроликов. Но когда заводили кроликов, столкнулись с проблемой. Я помню свое детство, у меня были кролики совсем другие. Намного крупнее, с другим меховым покровом. Начали работать в этом плане. Начали вести селекцию. Благо к этому времени у нас появились клетки по технологии Михайлова. Мы приобрели лицензию на работу по этой технологии. Ну и все в совокупности дало толчок для... Вот что такое селекция? Селекция – это наука. Там прилитие крови, насколько я понимаю. Этим надо заниматься серьезно, смотреть, какой самец, какая самка, там до пра-пра-пра, монитировку вести. Вот насколько я понимаю, это же все серьезно. Понимаете, в каждом виде деятельности, в каждой работе есть вот как бы маленькая толика. Либо это тебе дано, либо не дано. Ну вот если мне Господь Бог наделил этим, и я с детства это чувствовал в себе, оно как бы То ничего не сказалось. трудно, то все понятно. Ну нет, оно трудно. Это не просто, но оно дано свыше. Это интересно. скажем Да. так. И оно тебе интересно, и у тебя тогда получается. Ну, я хочу сказать, что не всегда то, что мы показываем, вот только это и все. Мы ж не показываем свои ошибки. Невидимые миру слезы ваши никто не видит. Совершенно верно. Абсолютно. Мы показываем, как в Инстаграме, что хотим показать. Да. Это точно. Сегодня ваше хозяйство – это что? Ну, на сегодняшний день у нас кроликов не осталось совсем. Почему? По ряду причин. Первое. Мы, оказывается, изжили сами себя. Мы создали породы, мы приглашали людей, люди приезжали, смотрели, мы им давали рекомендации, мы им советовали, как вести работу, чтобы не потерять эти линии, не потерять породу. Благодаря этому люди получили результат, но они стали продавать кроликов племенных гораздо дешевле. А мы
ведя работу и вкладывая в селекцию и создание новых пород громадные средства, Не могли себе позволить отдавать мы их за 3 могли копейки. продавать их намного дешевле. Продажи упали, нам нужно было думать о чем-то другом. И вы надумали про А вот. индюков и гусей. Но к этому времени у нас уже были индейки и гуси. Спасибо ребенку. Дочь Алена захотела к Новому году вырастить индейку и гуся. И мы к этому времени уже завели. Устами вот. ребенка истина, да, зачастую глаголит. это Да, правда. Вот с того времени и в настоящее время занимаемся индейками и гусями. Гусь – это порода княгиня, индейка – порода боярыня. Какие у вас тут княгини да боярыни? Они созданы исключительно для выращивания в условиях Приморского края в круглогодичном пастбищном содержании. Они не знают вообще, что такое сарай. Только в Приморском крае. Что в Амурской области и на В Камчатке Амурской они области не могут тоже жить? будут, Или в Хабар- на Камчатке будут, тем более на Камчатке не такие морозы, как у нас в Приморье, как это ни странно. Там единственная проблема – снега. Но снег для птицы не страшен. Если у нас, например, бывают метели иногда, и снег выпадает достаточно сильный, можно прийти в выгул и увидеть, что гусей нету. Они просто под снегом. Им хорошо. Им там шикарно, комфортно. Лапы не мерзнут. Гусь – это птица, которая лапы прячет в пух, поджимает под себя и прячет в пух. Утка нет, поэтому утку, к сожалению, в пастбищном содержании А индюк нельзя. лапки не морозит? Индюки, у них немножко другая особенность. Они, если имеют насест деревянный насест не передает холод. У них очень мощное кровообращение именно в лапах. И они, садясь на насест, на деревянный, накрывают собой и своим пухом лапы, а свою голую головку прячут под крыло. Ну вот как потребитель я считаю, что мясо индейки одно из самых вкусных, одно из самых полезных. Я очень люблю индейку. Но по моим ощущениям, это не популярное мясо у нас в России. Его надо идти и купить, знать, что вот там оно продается, но не в каждом магазине. С индейкой да, но насчет полезности я бы с вами поспорил. Ну поспорьте. Поспорил бы я в том, что гусь мясо – это индейка, скажем так, это диетическое мясо, Да. легко Гусь жирный, усвояемое. гусь жирный, не для каждого здоровья. Нет. А гусь – это мясо лечебное. И что, Даже с заболеваниями после- желудочно-кишечного тракта? Совершенно верно. Как это ни странно. Единственное, нужно его нормировать. А в чем Его его можно переесть. Если индейку вы не переедите, а гуся можно переесть. А в чем его лечебные качества гусиного мяса? Ну, давайте вернемся к нашим истокам. Гусиный жир очень широко использовался в народной медицине у россиян. Но он трудно усваиваемый. Нет. Жир гусиный обладает антисептическими свойствами. Природный Им, антибиотик. своего совершенно рода. верно, им мазали ранки, им мазали ожоги, обморожения. Вспоминаете, может быть, по литературным источникам? Это неспроста. Именно из-за того, что именно гусиный жир обладает антисептическими свойствами. Следующий нюанс. Мясо гуся обладает таким набором аминокислот и ферментов, которые благотворно влияют. У нас сейчас в городах очень многие люди страдают анемией. Это недостаток железа. Это мало кровяных телец. Гусиное мясо способствует увеличению этих кровяных телец. Поэтому мясо индейки, вот ко мне подходят, если люди, которые у нас приобретают продукцию, мы им рекомендуем, всегда спрашиваем, кого кормить, какой возраст человека. Если это пожилой, послеоперационный или нет. С заболеваниями Да, ЖКТ. с там, какими-то да. заболеваниями. И после этого мы им даем рекомендации. Либо это будет грудка индейки, нежная, легкая, легко усвояемая. Либо это будет бедро индейки, это совсем другое мясо. Либо это будет гусь.
Да, ребенка до 2-3 лет не рекомендуем кормить гусиным мясом. Индеечка. Вот когда он запустил свой организм для усвоения мяса, мясо это белок. На белке очень хорошо развивается весь организм, сбалансированно. Поэтому потом уже переключаемся на гусиное мясо. К княгиням и к бояриням вернемся. Индейка, какая она по характеру? Я в детстве страшно боялся индюков. Он мне казался злой, с красной соплей с этой. И я его оббегал за 3-9 земель и почему-то думал, что он на мои красные штаны реагирует. Правда? Не знаю, у нас индюки никогда ни на кого не кидаются, на нас тем более. Да даже вот когда к нам в гости приезжают люди, никогда наши индюки ни на кого не кидаются. Не агрессивные? Нет. А вообще индейка какая по своему характеру птица? Это очень любопытная птица, очень покладистая. Если за ней ходить тщательно, она будет как собачка за тобой бегать. И гуси, кстати, тоже. А что основой рациона для индейки является? Ну, вообще, кормление должно быть сбалансированным. Если это период роста, без комбикормов никуда, без зерновых кормов. Потому что зерно – это белки, из которых они строят свой организм. Но при этом содержание на пастбище позволяет им употреблять очень много травы, растительной пищи прямо с корня. Вот. Да, это говорят, ой, в траве там же ничего нету. Это только кажется, ничего нет. Все, что необходимо птице, она из травы, из этой потребит. При этом расход корма, концентрированных кормов, намного снижается. Но если птицу чисто посадить на комбикорма, это будет уже совсем не то. И камни, говорят, нужны им для пищеварения даже. Ну, а мы очень много им скармливаем песка. Песок они едят практически как комбикорм. Подошли полным клювом. Сколько индейка яиц примерно несет вот в период свой? Ну, индейка немного, порядка 95-100 яиц в год сносит. Гусыня? А гусыня, ну вот наши гуси, княгиня, 45 яиц. Это много для гусыни? Это очень много. Учитывая, что это порода крупных гусей, это много. Почему яиц индейки никогда нет в продаже? Почему? Мы предлагаем. Не, ну вы Есть. предлагаете, понятно. А вот так, для массовой продажи не хватает? Яйца индейки, для того, чтобы оно было как продовольственное яйцо, это нужно держать индейку. И себестоимость яйца очень, очень большая. Большая. Да. У нас вот продавая по 40 рублей за одно яйцо, 400 рублей десяток, мы даже в ноль не выходим. Но так как у нас они содержатся как маточная для получения инкубационного яйца, то мы закладываем на инкубацию, ну а остальные все продаем. Но если держать чисто на яйцо индейку, то себестоимость яйца в условиях Приморского края получается около 70 рублей за одно. У гуся получается себестоимость одного яйца где-то 120-130 рублей за одно яйцо. Яйцо гусиное и яйцо индейки вкусное по своим вкусовым качествам? Очень вкусные. Что, вкуснее куриного? Намного. А чем оно вкуснее? У них, во-первых, совсем другая структура белка, другая структура желтка, густота желтка совершенно разная. Мы выращиваем еще и кур на яйцо, также в пастбищном содержании. Но при этом каждая птица имеет свой биохимический состав у яйца и пользу разную имеет. Но менее диетическое гусиное яйцо, да, оно более насыщенное, наверное. Оно более. очень насыщенное. Мы рекомендуем из него делать для детей исключительно только омлет, потому что без термической обработки мы не рекомендуем гусиное яйцо употреблять. Но жарить его невозможно. Но ценность гусиного яйца очень высока в том, что у него есть лецитин в большом количестве. С ним ни одно яйцо не сравнится по содержанию этого вещества. Но самое главное его достоинство в том, что
употребление гусиного яйца благотворно влияет на развитие головного мозга у развивающегося плода. Гуси, которые спасли Рим, как известно, сложное племя вообще? С ними сложная птица? Нет, я бы не сказал, что это сложная птица. Что они любят и что категорически для них смертельно и губительно? Ну, во-первых, гусь, он обладает сам по себе очень высоким иммунитетом. Сильная, крепкая птица. Но для нас большую проблему создает гусь. После него очень трудно и сложно ремонтировать пастбище. Если гусь на пастбище попал во время дождя, маленькая ямка, выемка в земле, куда попала вода, она превращается в ямищу. При этом, когда идет дождь, гуси отрываются, они очень любят корневища. И все корневища тогда ихние во время дождя. И со после всеми них вытекающими. лунный ландшафт остается. Ну, не совсем лунный, но приходится ремонтировать пастбище. Это и подсев, это и заделывание ям, которые они нароют. Птица, мать будущая, на гнезде агрессивная? Не подпустит, не подходи, не мешай, не тронь? Там тоже разные бывают. Некоторые бывают такие, что и шипит, и бьется в это, а некоторые наоборот выстилается в гнезде, чтобы как бы Замирает, слиться, чтоб- замирать, да, чтобы ее не видно и не слышно было. Как интересно. Все Ну, как у это людей, такое, все да, разные. характер совершенно разный у всех. А больше птиц с хорошим характером или вредных много? У нас маточное все покладистое. Ваш труд тяжелый, у вас нет выходных, у вас нет праздников, вы привязаны в прямом смысле к этому, к своему делу. Вы не можете сесть в самолет и улететь. Вот захотелось вам отдохнуть, сменить картинку, но вы же устаете, понятно. Монотонная, однообразная жизнь. Сейчас пока никакую. Никакого, да? Не можете позволить себе. Ну а кто будет кормить, поить? Но они же кушать всегда хотят, и пить тем более. А у вас рабочие кто-то есть, помощники? Нет, нету. У нас семейная ферма. Семейная Я, ферма. жена и дочь. Вы думаете уже кому-то передать это дело? Ну, жизнь, она ж такая штука, что хочется уже и об этом подумать. Ну да. Хотелось бы, конечно, чтобы дочь продолжила, но принимать решение все-таки ей. Уже Хотя мне грех жаловаться, обижаться. Она закончила тоже агрономический факультет, работает главным агрономом по специальности. А жена у вас с сельскохозяйственным образованием тоже? Тоже агрономический факультет. Все агрономы. Все агрономы. Полный дом агрономов. Да. И последний вопрос. Чего вам хочется от этой единственной жизни? Ну, на данном этапе у Да. меня есть все. Ну, чего-то ж хочется, не знаю. Ну, человек же не может жить без мечты, без желаний. Но тот задел, который мы сделали, который имеем, мы считаем, что на данном этапе мы достигли всего. Ну, когда достиг всего, это все, это остановился. Нет. Что такое счастье? Это путь к нему. Дойдешь, не дойдешь, неважно. А главное, иди. Ну, есть тоже понятие счастья, это когда ты наслаждаешься тем, что ты имеешь. Не создавать какую-то иллюзию, вот, надо то, надо то. Надо жить и радоваться тому, что ты имеешь сегодня. Жизнь, она скоротечна. А что для вас отдых? Ой, в разные времена, в разных ситуациях разное бывает. Ну, вот первое, Иногда отдых – это просто упасть и выспаться. А иногда отдых – это взять косу в руки, пойти покосить. Иногда пойти в огороде поковыряться. А в гамаке на диване полежать? Это не отдых, это убийство времени драгоценного. Спасибо. Хотя иногда бывает. Спасибо вам за вашу жизнь и за ваше отношение к ней. Правда. Спасибо большое. Это был Владимир Курбатов. Мы говорили о самом главном и интересном, о человеческой жизни. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.